Всем доброго времени суток. Сегодня я покажу этот замечательный товар с AliExpress. В наших магазинах он стоит на порядок выше, и заказывают они его тоже в Китае, а нам перепродают. Ссылку я оставлю в описании. Если товар уже закончился, просто вбейте его название в поиске AliExpress. А также зарегистрируйтесь в кэшбэк-сервисе и возвращайте до 50% от покупок. Не оставляйте свои деньги магазинам, а экономьте сами. Всем спасибо за просмотр, всем пока.